Слышу скрипы по утрам, шепоты раздаются в тишине без конца. Говорите со мной, мои безраздельные ропоты. Я вас слышу, слова без лица. В темном зале вода отражается, ледяное немое панно. Мир таинственный тихо качается, что забыто уже все равно. И струится волна, и шевелится в ледяном полумраке окна. Поволокой медлительно стелется, повторяет свои имена. Белый свет бледной тенью развеется, мысли, песни, стихи и сна. Мне зима моя только мерещится, и пытается сниться весна. В поле ровном обломки греются, а вокруг кружит воронье. Эти лики, они не изменятся, где-то слышится имя мое.